Там на стене висит не гобелен, простой ковер советского мещанства, собравший электричество и тлен в одно неповторимое пространство, где по траве, ступая между снов, под черным небом, днями и ночами, аллеи из невиданных лесов проходят бирюзовыми ручьями. Та сторона подчинена теплу, за дальним лесом в бархатной печати горит ночник. Машинка на полу видна неподалеку от кровати, ботинок мой испачканный в мелке, и мамин плед, и старая газета, и тень, что разлеглась на потолке от вечно непонятного предмета. Там никого, лишь детская звезда была и без конца и без начала, только Бог заглянет иногда, поет цветы, поправит одеяло, затем выходит в небывалый лес и ждет над голубыми берегами, как будто определяя вес моей.